Добрый день, дорогие друзья! Мы сложили очередную отопительную печь-камин, так называемую каминопечь, по нашей авторской уникальной технологии, которая очень долго держит тепло, как и классическая отопительная печь-голландка, и при этом выглядит как камин за счет дверцы со стеклом. Она поднимается вот так вот. Вот так поднимается. Сюда падает. Вот сюда. Вот. Прочесную. Вот сюда вот так. Там сзади поднимается, сюда падает. И вот здесь уже выходит вот в эту трубу. Обращайтесь, ставьте лайки, не забывайте подписываться на канал. Всего вам доброго, доброго здоровья.